Тишина звенящая, плещется река в зелени трав. Дерева высокие к небу синеокому тянутся. Уголок уютный отыскало сердце в мире природы. Погрузилась в чтение, вдохновляет автор, события описывает. Каждый пишет книгу жизни, опытом делится. Душа познает себя в этом мире сна и грез, сценарий проигрывает. И во время перемен активируется клетка памяти. Вспыхивают вспоминания и приходят осознания. Душа великая здесь воплотила для развития. Она познать себя в себе желает, вперед движется. И по ступеням света вверх поднимается по небесной лестнице. И дух, и душа в этом плотном теле тогда встречаются, в единстве сливаются.